В Лех я приехал просто привыкнуть к высоте. Но в первый же вечер оказался на ладахской свадьбе. Почти на несколько тысяч человек. Что они такое готовят? Из шланга прям наливают? Фига. Здесь свадьба – это не банкет. Это событие всей общины. Монахи, родственники, соседи, кухня, молитвы – все смешивается в один большой ритуал. Но сначала нужно понять сам Лех – город на высоте 3500 метров. Дворец над скалами, белые ступы, узкие улицы и воздух, в котором спешить невозможно. Посмотрите, какие лица и типажи. Это уже не Манали, это Ладак, маленький Тибет внутри Индии. Я еду через Индию к Гималаям, от шумного Дели и дорог Манали к Ладакху, древним монастырям и далекому Занскару. Это путь в другую Индию, возвращение в Шамбалу. Уже второй год выбираю этот отель для отдыха в Гималаях. Прекрасный организатор Вишал из Непала. Сегодня свадьба. Хозяин отеля Санам и его жена Таши. Красиво, очень красиво. Оригинальный традиционный костюм у Таши. Ладак cloth, Ладак dress. Вот такой вот пентхаус номер в Ментоклинг гестхаусе. Друзья, это будет интересное, разнообразное видео. Пожалуйста, поставьте лайк, подпишитесь и нажмите на колокольчик. Спасибо. Главные достопримечательности. Отельчик находится в 5 минутах ходьбы от главной торговой улицы. Выйдя на прогулку в первый день, я обнаружил новый храм, который я почему-то пропустил в свой прошлый приезд. Замечательное атмосферное место для отдыха посреди шумной торговой улицы города. Выйдя на улицу, сразу окунаешься в атмосферу восточного базара. В лавках какое-то неимоверное количество интересных сувениров и прекрасных безделушек. Ле – это просто рай для тех, кто любит делать подарки. Чего здесь только нету. Продают в основном кашмирские люди, поэтому надо жестоко торговаться и все перепроверять. Но есть магазины и с тибетскими людьми.
Как я люблю этот город. Он такой симпатичный, такой уютный. Лех – это столица индийской союзной территории Ладак. Раньше это была столица Гималайского княжества Ладак. Расположен на высоте около 3524 метра над уровнем моря. Над городом возвышается Лехский дворец, бывшая резиденция царей Ладака, построенный в то же время и в том же стиле, что и Патала, дворец в Лхасе. Так как город находится, да и весь регион Ладак, на высоте более чем 3500 метров, чтобы не было горной болезни, нужно было совершить хорошую акклиматизационную прогулку по окрестностям. Для этого я решил сначала подняться к Шанти-ступе, а затем по дорогам вокруг города дойти до дворца, до Королевского дворца. И затем выйти в центр города, посмотреть музей и еще раз торговую улицу. Где-то 5 километров пути. Но трекинг на этой высоте, конечно, совершенно другое, чем внизу. Подниматься вверх надо медленно, отдышка возникает быстро, останавливаться надо чаще. Все это медленно-медленно происходит. С детьми вот так вот настоящие туристы ходят. Фантастическое место, магическая ступа, атмосфера здесь огонь. Красивая эта Шанти-ступа. Дальше предстоял долгий, жаркий путь по пыльной дороге до Королевского дворца. Лаванда. Момент Франции в Гималаях. А еще прикольные такие длинные тополи здесь растут. Кто-то сказал, что их выращивают для строительных целей. Высоченные. Прогулка в августе месяце в этих жарких пустынных местах довольно-таки утомительное занятие. Поэтому встречающиеся на пути островки зелени, сады или плантации вызывают очень сильное, чудесное впечатление. Идиллические картинки. Своими ландшафтами и культурой, языком и религией Ладак очень похож на Тибет, поэтому регион называют часто Малым Тибетом. До 1840 года Ладак был независимым королевством, а затем его присоединили к себе махараджи Джамму. Чуле. Сейчас это автономный регион, одно из последних ненарушенных обществ тибетского буддизма на земле. Лавочка местная с деликатесами. Маги, фанта, водичка. Молодец. Вот это мани.
камни с молитвами. На камнях написаны мантры. Ом Мани Падме. Каждый, кто приезжает на эту буддийскую землю, начинает вертеть эти молитвенные барабаны, большие и маленькие. Ну, совершенно невозможно пройти мимо и не послать молитву во Вселенную. Это очередной монастырь внутри города Лех. Так сушат навоз. Превращаются в такие лепешки. И потом эти лепешки используются для отопления. Вот. Очень живописные и ухоженные окрестности города Лех. Центральный азиатский музей. Город Лех. Музей тибетской культуры и, по-моему, азиатской культуры. Очень симпатичный музей в Лехе. Прям все вот эти книжки про печенегов, монгол-татаров всяких, могол-татаров или монгол-татаров, разных, короче, татаров. Все это оживает. И все это можно прочувствовать, как это все выглядело. Класс. Подробностей очень много. Быта, торговли, войн. Класс, что вся посуда у них прям была раньше из меди. Это же дорогущая вещь сейчас. Слышал, что продукты, которые в меди хранятся, они не портятся. Тибетский календарь. Вот из таких книжец читают молитвы или тексты какие-то в монастырях. И, короче, наверное, для специалиста здесь очень много уникальных вещей. Ну вот, собственно, это и есть здание Лехского государственного краеведческого музея. Почему-то похож на Химачальский храм. Вот это самая древняя мечеть в Лехе. Посмотрите, какие медные штуки здесь. Какая... Сейчас заглянем. В Лехе живет около 150 тысяч человек. Из них 66% буддистов, но и 15% мусульман. И у них есть мечети, они занимаются торговлей. И вот
я набрел на улицу, где они пекут в тандоре лепешки. Выглядит все очень аппетитно. Я решил попробовать. Оказалась сухая, пресная горбушка. Ничего особенного. Ну, наконец-то появился дворец. Для первого дня, конечно, очень тяжелая прогулка. И еще нужно наверх подняться, 80 метров. Вот еще один шикарный вид на город Ле. И на горизонте сток Кангри 6200. Эта экспозиция находится внутри дворца. История. Интересно, сколько уровней у дворца. Я насчитал 8. Внутри дворца есть, конечно, свой храм. Старинные священные тексты. Интересно, что значит вот этот жест пальцами? Чуть-чуть сохранились какие-то рисуночки. Уж не знаю, насколько они имеют ценность. Но все-таки что-то такое с тех первобытных времен. Дворцу 400 лет. 400 годков. В 1700 каком-то там году его построили. Как я понял, и с тех пор он был центральным местом, откуда правили короли Ладака. История про Лекир монастырь, надо бы туда тоже съездить. История про вот этот холм, который рядом с дворцом, с белым монастырем наверху, Цемо-Хилл. Дворец внутри довольно серенький, бедненький. Ничего особенно ценного здесь не увидишь. Кроме вида и этих фотографий с достопримечательностями, которые стоит посмотреть, будучи в Индии. Это внутренние дворики. Ну вот все комнатки выглядят вот так вот пусто. Единственное, что интересно, это вот эти избушечные перекладины. Собственно говоря, это и есть единственный жилой этаж Королевского дворца. И отсюда открывается такой фантастический вид.
Лех, как и любой восточный азиатский город, это в принципе один большой сплошной рынок. Если до этого я вам показал мусульманскую часть, где торгуют кашмирские люди, то сейчас мы пришли с вами в тибетскую, в ладахскую часть, где торгуют местное население. На рынке, кроме всего прочего, можно купить также и благословение монаха из местного монастыря. Конечно, город Ле и его историческая часть не очень большие. И, в принципе, можно все обойти за весь день. Но на практике, прилетев снизу, вы должны сначала акклиматизироваться. Будете ходить медленно. Нужно будет много-много пить, принимать витамин С и отдыхать. Посмотрите, какие лица и типажи. В принципе, достаточно провести просто в городе Лех и его окрестностях неделю, и у вас будет очень объемное, яркое представление о регионе, о тибетской, гималайской жизни. Август – месяц сбора урожая, поэтому на рынке очень много свежих и вкусных овощей. Но особенно хороши в этом регионе абрикосы. Они потрясающе сочные и очень сладкие здесь. Это очень популярное место KPG Express. Называется китайская кухня. Здесь тусуются все белые. Вон даже вижу блогера знаменитого Леонида Пашковского. Ну вот в итоге такое вкусненькое блюдо. Называется тукпа. Непальский вариант с бараниной. 2 соуса, карри и чили. Ближе к вечеру открывается рынок тибетских беженцев. Очень рекомендую посетить. Всякая приятная, ненужная всячинка продается здесь. Итак, мы находимся на свадьбе сына сестры принца Ладака. Свадьба для 5000 человек, что такое, или 3000 человек. Что это значит? Свадьба происходит в определенной деревне. Из этой деревни все люди должны прийти на эту свадьбу. Но с оговоркой. В каждой деревне есть группа радости и группа печали. Так вот, группа радости – это которая приходит на свадьбу, а группа печали – это которая обязана прийти на похороны. Что значит обязаны? Действительно обязаны,
свадьбу приходят и помогают с подготовкой, убираются, кухню делают, еду. И если кто-то не может, это обычно члены одной деревни. Это распространяется на деревню, где живут новобрачные. Так вот, если кто-то не может прийти, он должен платить взнос для того, чтобы, когда у него в доме случится что-то, чтобы к нему пришли люди, иначе на него обидятся и все такое, штраф пришли. Поэтому получается так много народу, потому что, в принципе, здесь не только друзья и родственники, но, в общем-то, все население деревни, ну и, конечно, друзья из соседних деревень и поселков. Многие друг друга не знают, разумеется. И мужчины сидят, как можно заметить, отдельно. Женщины отдельно. Еще есть монахи. Что касается еды, будет чай с солью и с маслом. Еще есть вкусняшка. Интересно, что они такое готовят? Из шланга прям наливают, фигачат воду. Готовка на 3000 человек. Горох вареный с чили и с луком. Свежская смесь. А еще есть вискарек. Да. Вискарек. Оказывается, алкоголь есть на ладахских свадьбах. Вискарек стоит. Кстати, вкусный.